Святые уважаемые участники торжественного заседания, я считаю себя счастливым человеком, дожил до празднования столетия нашей любимой республики. Мы сегодня без ложной скромности должны сказать, что в республике столетия республика празднуется широко, масштабно и, надо сказать, огромными достижениями. Посудите сами, экономический потенциал нашей республики, накопленные основные фонды, достигли 3 триллионов рублей. Республика сегодня производит 1 300 миллиардов валового внутреннего продукта. По этому показателю мы от среднероссийских занимаем в 2 раза больше, чем в целом России. Это небывалое. Основатели нашей республики даже во сне не видели. Даже когда писали столетний план, конечно, это художественное произведение было, и то не видели, не сказали, что экономика республики будет таким, каким сегодня есть. И великая честь встретить столетний юбилей судьбой подсказано Алексею Сергеевичу Николаеву, главой нашей республики. Я искренне поздравляю. Столетний путь нашей республики не во всем был главный. Конечно, получение права автономии, даже это главное событие для народа Сахары в 20 веке, не остановило гражданскую войну. Шла гражданская война. И вот нашим основателям, конечно, пришлось очень тяжелую ношу не только нести, но решать. Тогда были люди, получившие высшее образование московских вузов, они видели, что все же страна положение меняет, и появляется диктатура пролетариата. Этим эти люди не были согласны. И в 25-26 годах я со слов Анатолия Лукьянова, председателя Верховного Совета нашей страны тогда, он мне рассказывал, якуты дважды обращались повысить статус автономной республики до союзного. Но когда это не получилось, конечно, военное столкновение, в результате которого была в Центральный комитет направлена большая комиссия вот, в Якутии в 27 году по главе Яна Польяна. И они работали почему так случилось. И в 28 году, 8 августа, за подписью Вячеслава Михайловича Молотова вышло постановление ЦК ВКПБ о положении якутской организации. Это зловещее постановление, направлено против якутской автономной интеллигенции. Вот. Я почему на этот документ останавливаюсь? Потому что трагедия наших основателей
республикой началось с этого постановления. Их всех вызвали в Москву, там только устроили Максим Кировичу, по-моему, на 10 лет без права приезда в Европу. Почему я говорю? Потому что мне об этом документе Михаил Михайлович Федоров, наш выдающийся юрист, доктор юридических наук, открыватель этого юридического факультета практически на голом месте, воспитал много кандидатов наук и открыл этот факультет. И он мне, когда я был избран президентом, пришел ко мне и говорит: первый мой наказ вам, как президент республики, добиться отмены этого постановления. Это постановление было включено в сборник ЦК ВКПБ по национальным вопросам. И она существовала практически где-то более 50 лет. И как дубинкой время от времени бил и нас, и других представителей республики страны. Получив это, я изучал доступный материал этого постановления. Потом, когда первая встреча у меня состоялась с Сергеем Горбачевым, президентом, тогда генеральным секретарем, я попросил созданной комиссии по реабилитации рассмотреть наше предложение по реабилитации и отмене этого постановления. После этого я в 28-м съезде коммунистической партии выступал с трибуны съезда как отмене этого постановления, выступал в первом съезде народных депутатов в 91 году. Потому что это постановление время от времени и сегодня дает, хотя, когда была создана реабилитационная комиссия во главе Александра Николаевича Яковлева, секретаря ЦК, союз распался, но я продолжал ставить этот вопрос перед президентом России. И президент России все же принял предложение, досконально изучив этот материал, и в 1995 году, 27 апреля, издал указ, осуждающий и отменяющий это постановление. Почему я об этом долго продолжительно говорю? Потому что у нас и сегодня продолжаются отголоски этого постановления. Вот есть такой гражданин России Дугин. Он издал учебник «Геополитика России», где целый раздел посвятил Якутии. Ни с того ни с сего. И говорит, писал, утвержденный Генеральным штабом вооруженных сил России. И как учебное пособие распространяется по стране. И изучайте. Следующее, я на что хотела сегодня, когда мы отмечаем столетие, когда мы дали уважение даем нашим основателям по заслугам, так мы не должны забывать тех руководителей, которые за столетие вперед работали и развивали нашу республику. Это прежде всего Илья Егорович Седокуров. Он не только руководил самое тяжелое время, а он как гражданин, как очень волевой человек, будучи заместителем председателя Совнаркома, он ставил вопрос до Центрального комитета, когда руководство Совета Министров не принимало решения, когда обком партии не принимал решения. Надо же взять смелость вот по Башкирии
сразу сняли бы, но он не побоялся. Не побоялся. Причина в том, что если в годы войны мы на поле брани потеряли 35 тысяч человек, то у себя на родине за 10 тысяч километров от фронта потеряли 60 тысяч людей. Это умерли в основном от голода, от болезни. Это страшная трагедия. Общей сложности мы потеряли за годы войны и на фронтах, и у себя на родине 100 тысяч человек. В то время в Якутии население было 420 тысяч. От каждый четвертый ушел из жизни. И он добился специальной пленумы. Сняли первого секретаря, председателя правительства. И Ильи Егоровича избрали первым секретарем обкома. Мы Ильи Егоровича не знаем еще, хорошо не изучали. Так, долгое время практически забили Ильи. Вот. Только за последние годы уже увековечили, в педагогическом колледже ее имя дали и так далее, памятник, музей открыли. Но это мало, республика должна. Кстати, первый памятник Ильи Егоровичу поставили оленевцы, потому что он определил центр кочующего населения. Сегодняшнее место Оленевцы. Сколько защищал интеллигенцию, объединение от национализма. После него, конечно, мы должны то, что сегодня достигло таких успехов, в основу прочного фундамента заложил Гавриил Иосифович Киреев. За 17 лет руководства республикой, конечно, огромные изменения. Это при нем построенный Вилюйский ГЭС, город мирный, удачный, Айхал, на голом месте совершенно и город Нюрнберг и так далее. И так поставил геологию, что в Советском Союзе первое место занимало всегда по качеству работы. И руководитель Героя Социалистического труда становились. Геологи были в большом почете. Это первый научным образованием Гавриил Иосифович был. Это он обосновал создание производственных комплексов Южной Якутии, Западной Якутии и так далее. Когда приехал к нам Алексей Николаевич Косыгин в 1974 году, он с трибуны активно сказал: 4-я металлургическая база будет. Вот чего добился. Поэтому, когда мы столетие отмечаем, все же это два имен должны присутствовать. Если вы согласны, то давайте поаплодируем. Это гордость нашего маленького народа Сахара. И в заключение хотел бы сказать, вот та традиция, которую мы в 90-х годах закладывали, конечно, этого здания не было тогда. Да? Я перед собой поставил задачу, что ежегодно правительство, руководство республики уезжали сюда и отчитывались перед населением о проделанной работе. Так было? Да. Но это, когда вот в систему вошло, какой-то результат
и появился великолепный музей, у вас великолепная школа, так, сейчас вот спортивный центр будет. Но, друзья, я должен обратить ваше внимание на развитие производства, по производству экономики. Чтобы люди были заняты именно на производстве, именно доходы получали, произведя продукцию. Так? Поэтому давайте общим усилиями подумаем. Алексей Сергеевич потом внесет предложение. Хотелось бы здесь построить какой-то комбинат, производственный комбинат, производящий именно продукцию. Хороший, современный, так, высокопроизводительный, высокооплачиваемый. И наши селяне наравне с промышленниками тягались светлым. Мы сельское хозяйство ругаем и заслуженно ругаем. Почему? А потому что, имея основные фонды 34 миллиарда, они производят, если я не ошибаюсь, это на 4 миллиарда, да, продукции. Это очень высокопроизводительно оказалось. Но с другой стороны, когда прошлого года, позапрошлого года Алексей Сергеевич сказал, что личное хозяйство платить на голову, в конце года посчитали, оказывается, у нас 9 800, да, семей? 9800 семей только занимается, имеет скот. А на селе, по нашим подсчетам, если 340 тысяч населения, на 1/4, сколько тогда получается? 80, да? То есть из 8 семьи только 1 семьи имеет личное подворье. Мы превращаемся на кого? Потребителя сельскохозяйственной продукции. Потребителя. Не производителя, а потребителя. Вот поэтому давайте подумаем крепко, и давайте в следующей нашей встрече вы скажете, что мы решили так, что вот здесь построить то ли комбинат, то ли какое-то образцовое хозяйство, которое будет производить и республике, будем показывать пример европейского типа сельского хозяйства на вечном. Спасибо.